Як на сьогодні оцінюєте темпи вакцинації на Харківщині? Ми всі відстаємо від самої вакцинації. Якщо б у когось було 90% вакцинованих, як приклад зараз є місто Моршин, де 90% дорослого населення було провакциновано коронаваком, до речі. І зараз там нема на даний час жодного випадку захворювання на ковід. Все вакцины, независимо от технологии их приготовления, работают одинаково. Попадает в организм вакцина, запускается каскад иммунных реакций и идет выработка иммунитета. Но разница именно в технологии, каким образом попадает антиген или информация о нем в организм. Противопоказанием к введению любой вакцины является... Тяжелая аллергическая реакция на компонент вакцины или реакция немедленно на компонент вакцины. Все, других противопоказаний фактически нет. Ни одна из вакцин, которые у нас сейчас есть, которые зарегистрированы, она не живая, она не может вызвать заболевания. Вот бывают ассоциированные заболевания. Вот здесь этого невозможно в принципе.